балкон забирать. Может, двойку зарашим? Нет, мы идем по рапету, все, заводи. Бомба взята. Ой, ой, ой. Чаки, а что ты аптечки сишь? А, ты тут? А, да, я просто взял. Это Зяви. Ой. Ну, что это не может играть? Кунту есть. Параш, пацаны. Go rush, парни, rush. Пацаны. Рейна, карка. Ой, красавчик, жесть. Ой. Давай через рапету. Взорвите один из объектов. Мистер закинул. Раунд начался. Давай двойку. Бомба взята. Ой, чуть убить. Нет, я один. А я с тобой, я поставлю. То, что два витыка. Стреляй там, стреляй. Ходим на больше. Балкон возьмите. А, держи. На, где, блядь. Заходите. Да, вставай. Бомба утонула. Еще, там еще. Ой. Ой, блядь. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Так же Бомба парапет. взята. Нет. Дайте брони. Брони, пацаны, брони! Да. Бомбой убит. Балкон вышел. Тихо, они без медок, тихо. Ноль хп. Мистер, давай, тащи, братан, тащи. Арк. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Пацаны, а я вас надежды кидал, а? Давайте еще раз перейдем. Раунд начался. Бомба взята. Чего никто не подсаживается? Да ебанутый, что совсем надо. Я чё, я не заехал, Сашка. Ты чё? Пошли. Двойку раш, пошли. А, ну. Игрок с бомбой убит. Ой, блядь. Бомба взята.
Сзади идет Ранен. дело. Сзади идет дело. Ну я в заруте. Идет. За ящиком стоит. Нет. Бомба потеряна. Бегайте, вы тупые, бесите меня. Бегайте полчаса, подле не будет. Искался. Зажми без двух сторон, Флойс. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Пацаны, наши на пленту воюют, а вы на 9. Установите Двойку бомбу. рашить. Раунд Салва, прокинься. начался. Бомба взята. А, сам... Делить пойдем. Фул свет. Балкон тут стоит. Тупики. Ой, прикольно. Делить. Девятку просил занять, никто не занял. Дальше идет. Сделай. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Защитите стратегические объекты. Да рынок, снайпер. Мешки Раунд где-то. начался. Мистер остальные двое. Еще раньше так делаешь. Где арка? Балкон. Ой, нет. Где рынок не прикройте арку. Блять, тут... Мы выиграли раунд. Стажарку меня не Враг будем стоять. Красавцы. Молодец. Защитите Да, стратегические тупые, объекты. Вадик, они тупые, они тут недоразвиты, они макаки, блядь, там, ты нормально. Взял. Сами. Вадик. Кто это где-то? Рынок не прикроет, Джейсон. Ну, блядь, никто, я не... А вот сейчас только подальше, и все. Пробежали парк. Ёпт, крысы ебаные, блядь. Все это на мусор, все на мусор. Кидайте, короче. Вот правильно, прямой к ним есть. Прямой по ним. Ноль хп у снайпера, на нуле 0 хп снайпер. Пробил. Да, вроде был. Я не вижу. ДС конкурент. Рынок, снайпер, блядь, мешки, мистер, остальные все, блядь. Слушай, однерка, блядь. Раунд начался. Не играйте толпой, все. Понимаешь, у нас 4 стромыка, один идет. Ты о чем разговариваешь? Ты понимаешь? С кем вообще разговариваешь? Да, блядь, вы реально не до раз, вы не слышите, что я говорю. О, я молчу. Давайте с нежданчиком. Сука, летят у нас пошли с балкона. Давайте за ваш. Дай бронь.
Успел, раш. Пробуй с ним пострелять. Пробовал пострелять. У него хулка там страшно. Попробуйте его забрать. Полком ты. Лес взял. Нет. Пробуй жесть. А, слезь. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Защитили Так. стратегические объекты. Просто займитесь все двое. Раунд Только здесь начался. снайпер нахуй. Все, остальных не надо. О, реально, блин. Нет, съебало. О, сразу раш. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Зява, молодец. Раунд начался. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Вадим, сделаешь? Молодец, Ру. Что делать, блин? Я выложу. Нет,